Вот наглядный пример. Магомед Расул здесь проводит разработку, чистку, зачищает резьбовую часть. Здесь мы сняли наконечник, разработали, смазали, все. Также был прикипевший развальный болт. Поменяли, смазали, уложили в минус. Все, отлично. Магомед Расул, как бывает, когда ты загоняешь на развал, а наконечники прикипевшие? Очень Первые плохо. мысли какие? Очень плохо. Злость, возмущение бывает? Когда все Порой идет не по бывает твоему плану. Гнев бывает. Гнев даже бывает, ярость бывает. Не.